Всем привет, дорогие подписчики! С вами снова я, Демьян из Нью-Йорк-Сити. Сегодня 12 апреля 2024 года. Сегодня мы с мамой идем на канатную дорогу. Сейчас мы уже заходим. Да. Ну вот сейчас тут мы уже поедем вверх, переворачиваю камеру и показываю, что впереди. Вот, быстрее. Отлично. Быстро нам показывает, интересно. Борт. Угу. Рассказывай. Ну, здесь внизу дома, ну, и тут ну, впереди это гора, а там на верхушке как раз Тут Гоша канатная живет, дорога разворачивается. Ну да. Тут, да? Нет. Не тут. Не в этом доме, да? Подожди, не спеши. Ну, Тут вот железная дорога. да. Ну вот где-то здесь там строят новый дом. Еще дальше там построены высокие дома. А вот встречный этот вот там дорога. Горы можно вот здесь посмотреть. Ну туда вот. Классно. Наш дом не видно? Нет, так сразу не определишь, надо дольше ехать. Как здорово. Тут ты держи, выключай немножко. Потом на гору едем, потом тут так неинтересно. Сам рассмотри, что вот гору будет интересно, да, сбоку. Обратно будет панорама хорошо с этим. Здесь еще дорога. Горки. Еще один встречный. А здесь объездная дорога. Помнишь, как мы ехали на машине, да? Можешь рассказать.
прошлом году на машине, но это сейчас не будет. Это что у тебя? Расскажи. Ну, в прошлый Новый год мы там как раз ну, заезжали в горку На на машине. машине. Вот это было. Да. Еще один встречный проезжает. Кошмар по этой дороге мы ехали. И еще один. Точнее, даже вот по этой. Такое ощущение, что он газовал, да? Хорошо, птички щебетали, пока туда был бы молоток не сработал. Ну, вот это кладбище.
Именно там мы были в начале прошлого года. Только мы туда на машине приехали, и мы здесь ходили, смотрели сюда. Добрый день. Спасибо. Осторожно. Спасибо. Как надо есть, это Вот по этой лестнице мы поднимались. Вот там парковка, где стояла наша машина, когда мы сюда приехали. А это река Чоров, да, по-моему, вот там, у аэропорта? Ну, кажется, да. One for the picture. Nice. Okay, thank you.
Здесь смотровая. Ayaklar da aynı. Ayaklar. O zaman sıcak Тут suya же koy. где-то нет. Ayaklarını içine Сейчас я bak. сфотографирую, потом Limon sıkma. Ayak suyla yıka, iyice bekle. Ama yakacak bak. Yaktıktan sonra çıkardın ya. Limonu sık. Ondan sonra bir yana göre ben her zaman. Bunun için yap. Sana biraz На обратном пути увидимся. Теперь едем обратно. не догонит. Я скажу. море, как будто бы в море. Жди, пока он не подойдет и не скажет. Переведи его на фото. На что? Ну, фотографию я сделал. А. Включи, да? Одолжи телефон. Сейчас нас закроют, да? Сама закроется, да? Я вам еще двери не закрывал. Я чуть-чуть окно открою, если прохладно будет, поднимите. О, отлично, спасибо, ага. С разбегу в море. Вот по этой дороге мы ехали. Так скучно смотреть, да, красота. Спускаемся с первого холма. Вот тут церковь, оказывается, она на холме оказалась, да, как будто прям рядом стоит. Оказывается, она на возвышении. Впереди башня алфавит вот с серебряным кругом. Колесо обозрения, которое видно с торца, поэтому не очень хорошо разглядишь. И старый маяк. Очень яркое белое пятно. И где-то чуть ближе сюда должна быть статуя Али и Нино, да?
Саш, закрой, пожалуйста, вот эту. Осторожно. Угу. Спасибо, садись. Это не надо. Кошмар какой. По этой дороге мы ехали. Это серпантин, которым поднимаются в гору. Впереди старая часть Батуми, старый вокзал, старый автовокзал, грузовой порт. Пытаюсь разглядеть наш дом, но сложно. А вообще местные жители очень любят землю. Свой дом и земля – это для большинства грузин очень важно. И они не хотят этого лишиться. Гоша сказал, что вот это очистные сооружения. То есть не просто так все сливается в воду, в море, а проходит очистку. И сливается уже просто приличная вода. А вон тот мыс, не узенький, который вдается, а вот тот зеленый на горизонте, на фоне белых домов, это ботанический сад Батуми. Мы там тоже когда-нибудь еще побываем. Правда? Да. Нам там тоже очень нравится. Мы сейчас спустимся вниз, и от этого места до дома Сашке, наверное, минут 15-20 идти, да? Да. Не больше? Ну, вообще я не считал, но вот... Не засекал время, Ну, не да. засекал. Ну, наверное, не больше получаса. А мы живем в центре, так что наш центр – это полчаса до чего, почти до чего угодно. И этот серпантин мы тоже проезжали. Это все тот же серпантин, который ведет вверх, на этот холм. Это отель или гостиница, называется «Спутник». Виды, конечно, здесь хорошие, но удобно ли жить здесь, не знаю. Бассейн. Ну, по крайней мере, пол серпантина. И то хорошо. Кажется, что мы сейчас врубимся в дерево, да? Но нет. Просвет, наверное, такой, чтобы как раз попасть между деревьями. И одно дерево растет между вагончиками. Как же ему не повезло. Второй спуск. Теперь уже точно ныряем к морю. И вот, кстати, город начинается, тут объездная дорога.
интересно все-таки найти хотя бы Гошин дом. Так, Гриша въездная, да? Да? А, он, наверное, значительно дальше там, потому что мы прям... Вот она, Горгия, а Гошин дом где-то там. Наверное, да, мы далеко от него. Ой, правда, так можно делать, да? Ну да, можно увеличивать. Эх, я тебя спрашивала. Ну ладно. А, вон Гошин дом. Скорее всего, вон. Вот такой вот вон там. Потому что я вспоминаю, вот по этой улице ходила. Или нет? Ну, очень похоже. Сейчас посмотрим, если там есть подворотня. Нет, не этот. Прошу прощения, я ошиблась. Или вот тот, который сзади. Нет. Нет, нет, все правильно. Это вот его дом. Вон его балкон. Над въездом. Похоже, что он. Как с высоты меняются любой вид. Ой, какие как кораблики. Катера, корабли. До сих пор не вижу Нино и Али. Куда же они пропали? Какой красивый цвет у воды. Где падает солнце, она более зеленая, да? Да. На горизонте много кораблей. Там, наверное, Кабулете. Жалко, Эльбруса не видно.
Похоже, что вот здесь бассейн. Вот в этом здании. Так, уже приезжаем вниз. Пока, до встречи. Кажется, все сейчас промахнется. И уйдет туда. А он раз и затормозил. А на этом все. Если вам понравилось видео, не забудьте поставить лайк. А если понравился дизлайк, также не забудьте подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропускать новые выпуски. Всем до скорых встреч. Пока.